Доброе утро. Я Кирилл Переходенко, историк-геральдист, член правления Союза геральдистов России, и сегодня мы продолжаем говорить о геральдике. Сегодня мы поговорим о проекте герба для рода Гайне. Это еще один проект, который мы представляем для рассмотрения на съезде рода. Как и все гербы башкирских родов, этот герб также основан на традиционной башкирской символике, восходящей к народному сказанию Дафтар и Чингис-Наме, согласно которому основатель рода получил особые знаки власти, знаки своего рода от самого Чингисхана. Как говорится в сказании, Чингисхан сказал Буркутбию: «Эй, Буркутбий, пусть твоим деревом будет клен, птицей удот, боевым кличем Буруш, тамгой Хамза». Таким образом, как и в других гербах, в гербе рода Гайне помещены древо рода, это ветви клена, птица удот и тамга Хамза в виде традиционной геральдической фигуры вилообразного креста. Но в гербе есть и другие фигуры, а именно солнце. И вот эти две кленовые ветви, которые тянутся к солнцу, и черный фон герба, контрастирующий с золотым солнцем, с золотыми ветвями, символизирует древнюю легенду рода о двух братьях, основателях рода, вернувших людям солнце. Удот, обернувшийся назад, подчеркивает древность рода. Вообще, птица, сидящая и оглянувшаяся назад, это аллегория не только древности рода, но и сохранившейся памяти рода. То есть, оглядываясь назад, птица перед тем, как продолжить свой полет, смотрит на те совершенные дела, на те годы и столетия, которые, собственно, род уже прожил. Боевой клич Буруш занял свое место в традиционном для герба месте, а именно на девизной ленте. Герб, так же как и другие, дополнен простым бессословным шлемом. Это традиционный элемент герба, указывающий на то, что герб не дворянский, а гражданский, в данном случае родовой. Намет выполнен из кольчуги, подбитой тканью. Кольчуга – это еще один традиционный элемент башкирской символики, определенный Чингисханом для своих биев. Роды, имеющие такие кольчуги, согласно преданию непосредственно от Чингисхана, имеют кольчужный верх и тканевый подбой, собственно говоря, как мы видим. Роды, которые наследуют символику, имеют, наоборот, намет сверх тканевой и подбитой кольчуги, а те роды, у которых нет кольчуги, не было такой, используют полностью тканевый намет. Вот в данном случае мы на гербе видим намет, у которого кольчужный верх и подбой тканевый, потому что, собственно, кольчуга роду была дарована именно самим Чингисханом. Также символику, как всегда в гербе, дополняют цвета. Это черный, золото, серебро. Как я уже говорил, контраст черного цвета и золота символизирует ту древнюю легенду о солнце, возвращенном людям. Плюс черный цвет – это всегда цвет мудрости, древности, цвет скромности трактуется. Золото часто трактуется как символ могущества, постоянства, богатства. И серебро – это символ чистоты, благородства, откровенности. То есть таким образом можно трактовать эти цвета, хотя, конечно, у любого цвета символика очень обширная, в разных культурах она может значить разные вещи, но традиционно мы приписываем цветам такую символику. Таким образом, мы представляем на суд съезда рода вот такой новый проект герба. Спасибо за внимание. Всего доброго.